Привет! Сегодня в мастерской гипса будем делать изделия из гипса. Посмотрите, какие вот тут уже сделаны. А мы погнали делать свои. Тут розовым гипсом мы заливаем наши вазочки. А здесь специальный стол трясет наши изделия, чтобы в них не было пузырьков. Здесь я заливаю сердечки тоже розовым гипсом. Теперь разравниваем наши сердечки, чтобы они были красивыми. Вот так получилось. Всем пока!